Я нашел его. Где-то в горах под Геленджиком самый высокий водопад в округе. 32 метра, но воды в нем нет. Совсем. И все же он меня впечатлил. Маршрут несложный. 30 минут легкой прогулки для меня или 30 секунд в этом видео для вас. Оставляешь машину вот здесь, а дальше вдоль русла реки по тропе. И вдруг он, водопад Прохаскино. Каменный амфитеатр природы. Стоишь внизу, и каждое слово отзывается эхом. И я знаю, осенью сюда вернусь, когда водопад оживет. Подпишись, вдруг мы больше с тобой не увидимся.